всем привет, ребята, вы на канале Алла Херобриниха. Ладно, буду говорить нормальным голосом. Индейка. Я индейка. Ладно, нужно брать деревья, чтобы поместился наш костер, камин, огонь. Как это называется, костер? Короче, беседка с огнем. Горящая беседка. О май гад, вау. Нужно разрушить деревья. Вот эта тропинка тут разрушаю. Да, мне нужно еще одна тропинка. В целом вообще тут можно жить, знаете. Нормально. Так, и разрушаем. Так, все, нужно быстрее строить, а то сейчас время закончится. И все. Вот весь ролик про то, что что я разрушаю деревья. Да. Ну, у нас также береза, березовый дом, березовые дома, все березовое, поэтому это и тоже будет березовое. Угу. Берем, строим. Все пердули, все делаем дела, да. И только нужно определиться с размером, как оно будет идти. В какой последовательности, как построить. Так, так и вот так, вот так. О, нормально пойдет. Какая-то хрень. Ну ладно, пойдет. Ладно. Все равно строим. Ну, вообще маленькая штучка будет. Ладно. Это будет никого не волновать. Это никого не будет волновать. Да. Ну и поехали. Строить дальше. Вот так вот, да, хорошо получается. Ой, да, извините за склейку, у меня были небольшие шоколадочки. Проблема, короче. И нужно вот сюда вот запихнуть кое-что. Кое-что это 2 огнева и лопата. 1, 2, 3. Все у нас готово. Ложим. И все будет идеально. Просто идеально. И да, я тут случайно сломала коверчик. Угу, да. Коверчик. Поэтому нужно его восстановить. Ковер этот вот пурпурный. Что за цвет? Что это? Пурпурный. Что это за цвет пурпурный? Странный цвет, ну ладно. Я думаю, можно уже прощаться. Всем пока-пока.